Я Николай Мирошниченко, врач, клинический психолог, гештальтерапевт. Практикую психотерапию как очно, так и онлайн с 2004 года. Как ты попал в профессию? Семья у меня медицинская, соответственно вспоминаю, всегда интересовался анатомией книжками, у отца было много книг разных, и вместо букваря в 7 лет я рассматривал монографию по бендектомии, вот очень запомнил, мне было интересно. Ну фактически медицинская семья, да, получил медобразование, работал врачом достаточно так долго, вот, но интерес к психологии у меня был всегда, меня интересовали отношения между людьми, биологические законы. Они достаточно просты, а вот помочь понять человека, как он живет, как он работает, всегда меня это интересовало. Поэтому после окончания медуниверситета я получил второе высшее – клиническая психология. Вот чему несказанно рад и продолжаю развиваться в профессии, интересоваться. Так что у меня два образования: медицинское и психологическое. В каком направлении ты работаешь, и несколько слов об этом направлении. Я работаю в Гештальт подходе. Это одно из распространенных течений в психотерапии, достаточно известных, таких популяризированных. И задача Гештальт психотерапевта ну, одно из таких задач помогать человеку лучше понимать про свои переживания, соответственно, лучше понимать про его собственные желания, по возможности помогать расспрашивать каким образом человек может осуществить свои собственные желания, доступными ему способами, методами на данный момент в жизни. С какими темами ты хорошо работаешь? Uh -huh. Поскольку у меня базовое медицинское образование, второе высшее психологическое, хорошо получается работать с тревожным расстройством, приступами паники, с депрессиями, с психосоматическими расстройствами, психосоматическими феноменами. Также хорошо получается работать с ощущениями одиночества, когда люди приходят, говорят, я одинок, помогите мне найти вторую половину, ну, в зависимости от мужчины женщина хорошо работаю с семьями э, на предмет решения конфликтов э, хорош э, в работе с э, внутрисемейными межличностными конфликтами вот и э, ситуациями вопросами связанными с поиском себя личным развитием но обычно это люди после 40 лет которые утвердились в жизни и не знают, что дальше. Тема связанная с поиском способов выхода из кризиса. И мой интерес в том, что, как часто бывают те очевидные способы, что из кризиса выйти легко, которые мне кажутся как специалисту, человек находит какие-то ну, совершенно парадоксальные способы. Причем меня это удивляет, клиентов это часто удивляет. И вот это выражение лица, когда, как я раньше до этого не додумался, это же как было просто с одной стороны вызывает много умиления, а с другой я понимаю сколько усилий и как это не просто было до этого додуматься за этим вполне стоят конкретные причины, которые мешают, ну в принципе как найти способ выхода из кризиса что такое психотерапия для тебя психотерапия для меня это в первую очередь профессия любимая в этой профессии всегда можно найти что-то новое и это та профессия, которая не является шаблонной я каждый раз с каждым человеком смотрю насколько каждый из нас уникален неповторим и это наверное какое-то вот мгновение жизни когда человек не робот а является самим собой вот какой бы саундтрек я закончил фильм о себе это был бы кенни джин «The Moment».